Добрый вечер. Сегодня мы начнем наш вебинар, который посвящен теме кашляющих собак, и конкретно разберем причину, почему она может кашлять по причине кардиологической и по причине респираторных проблем. Меня зовут Дворникова Татьяна Дмитриевна, я ветеринарный врач-кардиолог у ветеринарного центра доктора Котова и ГВЛДЦ номер 1. И сегодня мне будет со мной просвещать вас наш пульмонолог, кардиолог. Волченкова Арина Владимировна, соответственно, принимаю в докторе Центр Котова и в сети Катанай. Мы расскажем вам сегодня про, как уже упомянула моя коллега, две основных причины, по которым может ваш кашлять собака. И для начала мы разберем, что в целом такое кашель. Нам нужно понять, что это, какое определение у него есть. Кашель – это защитный рефлекс. Это принудительный выталкивающий маневр, который направлен на избавление от какого-то раздражающего фактора. И это защитный механизм. Он сопровождается характерным звуками. Соответственно, есть еще один очень важный нюанс, с чем часто владельцы путают кашель. Это так называемый синдром обратного чихания. Это тоже защитный рефлекс, который может быть вариантом нормы у практически всех собак. Но чаще всего замечают это владельцы брахицефалических пород, таких как бульдоги, боксеры, каникорса, некоторых карликовых пород собак, таких как шпиц, чихуахуа, той-терьер. Этот рефлекс возникает вследствие раздражения слизистой мягкого неба и гортани. Длительность эпизода такого в норме может быть до 60 секунд, что будет являться не нормой и поводом действительно визита к пульмонологу. Это увеличение кратности либо увеличение длительности эпизода. То есть если у вас собака прям зачихивается чуть ли не каждый час, это уже, естественно, повод показать нам эту собаку. Вот для примера такой эпизод. Собака как будто вдыхает сначала воздух и потом, соответственно, его вычихивает. Потом, соответственно, прочихивается, и, в принципе, эпизод может уже остановиться, либо длиться, как я уже упомянула, до 60 секунд. Как правило, помогать в этот момент собаке не нужно. И, соответственно, бывают еще позывы к рвоте, но их мы отличаем по характерным сокращениям брюшной стенки. Соответственно, какие типы кашля бывают у наших пациентов? Во-первых, по типу кашля мы видим сухой кашель, когда собака издает характерный звук, как будто что-то застряло. Очень часто со стороны кажется, как будто она пытается что-то выплюнуть. Не то чтобы как котик, комочек шерсти, но вот что-то подобное. Кашель бывает влажный, с характерным звуком, с характерными влажными хрипами. И после такого эпизода собака чаще всего пытается выплюнуть содержимое задней стенки трахеи в виде вот такой вот белой пенки в небольшом количестве. И бывает характерный кашель, так называемый гусиный гогот. Это очень громкий гудящий звук, собственно, напоминающий вот этот вот гогот птицы. Поэтому и так назван. Соответственно, На видео, да. Да, вот видео прям очень характерного пациента. Ну вот конкретно у этого пациента у него есть и сердечная недостаточность в тяжелой стадии уже, и патологии дыхательной системы, но вот этот кашель сейчас именно больше вызван проблемами с дыхательными путями, которые на видео. И вот, соответственно, в конце видео собака попыталась, собственно, выплюнуть вот это содержимое, которое она откашляла. Такое тоже бывает. Соответственно, когда мы опрашиваем владельца, когда мы интересуемся, что происходит с собакой, мы обязательно учитываем обстоятельства, которые вызывают кашель и провокацию. Усиливается ли он на нагрузке, либо он встречается в покое, во сне, после сна, либо он завязан на эмоциональное какое-то возбуждение, то есть когда особенно маленькие собачки встречают своих владельцев после того, как те приходят домой, начинают радостно прыгать, начинают эмоционировать, и, соответственно, начинается вот этот характерный кашель. Также мы должны обязательно учитывать длительность эпизодов, кратность и какую-то динамику, потому что, соответственно, может быть, что у собаки, наоборот, все замечательно проходит, какой-то воспалительный процесс в легкой форме бактериальной,
Может быть, наоборот, симптоматика усугубляется, потому что тут, естественно, тоже будет разный подход к пациенту, разный подход к диагностике пациента и, соответственно, разный перечень дифференциальных диагнозов. Ну и, соответственно, если вы видите, как собака кашляет, то лучше снять это на видео, потому что очень часто мы просто по одному видео кашля уже можем понять, там, с чем он больше, можем предположить, в какую сторону нам двигаться и что искать. Потому что некоторые проблемы, они прям очень характерные по кашлю, ты можешь там предположить уже те или иные вещи. И то, что владельцы часто описывают, кашель не всегда является тем, что на самом деле происходит в животном моменте. Поэтому всегда лучше иметь видео и показать потом там кардиологу, пульмонологу, что на самом деле происходит с собакой, если такая возможность есть. Видеофиксация, да, это очень ценный материал, поэтому мы обычно просим продемонстрировать. Если вдруг у собаки нет этого кашля на приеме, то мы хотя бы посмотрим видео, и у нас будет информация. Значит, какие могут быть причины кашля, связанные с сердцем? В целом здесь есть рисунки, и можно посмотреть, что слева у нас везде расположена норма, справа патологии там тех или иных проблем, которые могут быть у собаки и приводить к кашлю. И проанализировав вот эти 3 рисунка, можно сделать вывод о том, что картинка справа, она всегда, сердце, оно увеличено в размере. Именно это и является причиной кардиогенного кашля. Ну, одной из такой самой главной причины, почему собака начинает кашлять из-за сердца. Из-за того, что сердце, оно увеличивается в объеме и механически раздражает бронхи, сдавливает там главные бронхи и является вот этим вот кашель, так мы вспоминаем, что это защитный рефлекс, он пытается от этого раздражающего фактора избавиться, из-за этого появляется кашель. Вот. Соответственно, любые патологии, которые приводят к развитию застойной сердечной недостаточности и к увеличению, так называемому ремоделированию, изменению размеров камер сердца, они уже будут приводить к кашлю. То есть не обязательно могут быть проблемы с сердцем, мы дальше это обсудим на некоторых стадиях, когда они уже есть, но они не являются в данный момент причиной кашля. И тогда кашель у такого пациента всего скорее уже будет связан больше с респираторной причиной, чем с кардиогенной. Вот, соответственно, мы сконцентрировались в основном на маленьких породах собак в рамках этого вебинара, потому что там кашель у большой собаки это все равно немножечко другое. И причина тоже. Вот, да, соответственно, поэтому у маленьких собак у них тоже очень много врожденных пороков сердца, которые пороки есть бессимптомные, но кашлять они будут только после того, как разовьется застойная сердечная недостаточность, и этот порок приведет к изменению размеров камер сердца. Различные дегенеративные изменения клапанного аппарата, аритмогены, дилатационные, новообразования сердца и перикарда тоже, которые приводят к увеличению структур, какая-то большая опухоль сердца или опухоль структур перикарда, это сумка, в которой находится сердце, соответственно, тоже размер увеличится, и само это новообразование будет раздражать механические бронхи. Выпады в перикард, тот же абсолютно механизм. И еще есть сердечный гельминт у нас, это дирофилярия, особенно актуально для пациентов, которые приезжают к нам в Санкт-Петербурге в целом. Он довольно благополучен по дирофилариозу, и в основном все случаи, в большинстве своем, я не помню, чтобы... Ближайшая это Псковская область у нас. Ну вот, да, то есть, но именно вот прям те животные, которые Тверская, никуда не выезжают, оттуда привозят. вот, это такая патология более южных и теплых районов. Это какие-то привозные обычно животные. Часто там несколько у меня было метисов, которых привозили, брали из приютов теплых, там в Краснодаре, еще где-нибудь приезжали сюда с кашлем. Соответственно, эти дирофилярии, они тоже приводят к правосторонней сердечной недостаточности, они проживают в сосудах легких, и как бы там одновременно есть из проблем, можно кашлять уже и из-за сердечной недостаточности, и плюс они еще и респираторные патологии вызывают, мы о них тоже побольше, Арина Владимировна про них расскажет. Так, соответственно, касаемо респираторных причин кашля. Конечно, зачастую у нас бывают бактериальные либо вирусные инфекции, вызывающие воспаление как в верхней части дыхательных путей, таких как ларингит, трахеит, трахеобронхит, например, всеми любимый вольерный кашель, бордотелез, аденовирус, различные пневмонии, такие же тоже бактериальные, аспирационные, эозинофильные, и в том числе, вот как упомянула моя коллега, если мы имеем дело с паразитарными поражениями, зачастую это эозинофильный бронхит, который вызывает дирофилариоз, помимо заболеваний сердца и проблем с правыми камерами. Опять-таки, если мы касаемся собак, привезенных с южных областей, это висцеральная форма лишманиоза,
Пусть мы видим ее, соответственно, в Санкт-Петербурге крайне редко. В основном это пациенты прям с радикально южных областей. То есть у меня было несколько таких. Это была собака, привезенная с приюта с Кипра, и собака, привезенная с Италии. Как ни странно, от заводчиков. Ну, такое тоже бывает. Обструктивные заболевания, такие как коллапс гортани, коллапс трахеи, бронхов. Инородные тела, естественно, мы тоже понимаем, что это может быть, особенно у молодых собак. Верхних и нижних дыхательных путях. Чаще всего это травины, зернышки, семена растений. Зачастую туда попадают семечки от одуванчика в сезон. И, соответственно, собака также будет, естественно, кашлять, потому что это, мы помним, защитный рефлекс, которым она будет пытаться эвакуировать инородное тело. Но, к сожалению, если это будет не получаться, зачастую вот эти вот травинные какие-то остины, если собака погуляла по полю, то они достаточно далеко играющие проблемы вызывают, вплоть до прободения в грудную полость, гнойного воспаления, гнойного расплавления окружающих тканей. То есть это уже, естественно, будет не просто кашель, это уже будет практически иногда септические собаки, септические пациенты, которых мы диагностируем достаточно объемно. И, соответственно, неопластические поражения органов дыхательной системы, как первичные, так и метастазирование. И карциномы, и саркомы, это все мы, к сожалению, тоже можем наблюдать, включая в том числе метастатический плеврит, который тоже может сопровождаться помимо одышки, в том числе кашлем. Соответственно, диагностика причин кашля. В первую очередь, что мы делаем? Мы осматриваем пациента. Мы послушали вас, послушали владельца, посмотрели видео, если таковое имеется, посмотрели пациента, обязательно подробно провели аускультацию полей легких, аускультацию сердца, послушали шумы, сделали свои выводы. И, соответственно, дальше мы намечаем план инструментальной диагностики. Это может быть УЗИ легких, если мы смотрим на паранхематозные поражения, на какие-то метастатические возможные варианты, на наличие выпота. Также мы проводим обязательно рентгеновские снимки грудной полости, если мы смотрим на респираторные причины, такие же как обструктивные, инфильтративные, оцениваем лимфатические узлы. Мы можем провести компьютерную томографию, это может понадобиться при значительных объемах проблем. И, соответственно, для верификации диагноза мы проводим эндоскопическую диагностику, трахеобронхоскопию, ларингоскопию, с забором материала на исследование, так называемый бронхоальвеолярный лаваш, потому что нам в любом случае для назначения грамотного лечения нам нужно будет понимать, что происходит в грудной полости. Какой тип воспалительного процесса, есть ли хронические инфекции, есть ли острые респираторные какие-то бактериальные, вирусные проблемы. Бактериальный, естественно, посев при необходимости мы берем и на основании этого уже назначаем терапию. Торакоскопию мы можем проводить в качестве как диагностической манипуляции, чаще при онкологических проблемах с целью забора материала, так и в качестве лечебной манипуляции, потому что, естественно, мы можем провести и решить ряд механических проблем, таких как у пациентов с фиброзом плевры. Вот, и, соответственно, дальше у нас расскажет коллега моя. Значит, со стороны кардиологии мы больше пользуемся осмотром и аускультацией. На самом деле много становится понятно уже просто после аускультации сердца, потому что в основном, если мы говорим про собак карликовых пород, то чаще всего кардиогенная причина кашля у них это то, что мы дальше разберем, эндокардиоз митрального или трикуспидального клапана. И такие патологии очень сильно шумят. И, соответственно, мы уже по аускультации, послушав вас сначала, какой у собаки кашель, потом, послушав саму собаку, мы уже еще с большей вероятностью можем предположить, в какую сторону нам двигаться, в сторону исключения кардиологических причин или респираторных. И, соответственно, чтобы окончательно подтвердить кардиогенную причину кашля, мы проводим эхокардиографию, УЗИ сердца. О, даже запустилось. Отлично. Соответственно, нет, да, 2 секунды. Мы вылетели или... Ага. Тяжелое видео, видимо. Ну, я уже обрезала, да, но оно все равно у нас не хочет. В общем, придется прийти на прием, чтобы увидеть, как мы делаем эхокардиографию. Вживую. Выше. Выше, да. Еще выше. Ага. 7. Вот это.
Вот, соответственно, мы проводим эхокардиографию и исследования, которые полезны как для кардиолога, так и для пульмонолога. Это кровь на различные клинические исследования. Это просто даже базовый общий клинический анализ крови, по которому чаще всего мы хотим оценить здесь уровень лейкоцитов, и есть ли какое-то системное воспаление, и в какую сторону у нас сдвиг, если он есть, лейкоформула, какой у нас характер воспаления. Есть такой специфичный белок, как С-реактивный белок. В целом люди, которые периодически сдают кровь, они должны хорошо быть с этим знакомы, или там, если кто-то болеет или еще что-то, людям его сдают тоже там постоянно. Это белок острой фазы воспаления, который повышается при любом воспалении в организме в целом. Вот. Есть еще белок, так называемый NT-proBNP. Это маркер, который позволяет, когда не очень понятно, когда у животного, например, есть сопутствующая и кардиогенная причина, и респираторная причина, которая может вызывать кашель, но не очень понятно, что конкретно сейчас в данный момент конкретно вызывает симптом. То есть кашель, он все-таки больше сейчас из-за сердца или из-за респираторной причины. Вот этот белок, он может помочь в дифференциальной диагностике, что больше, какая все-таки причина, респираторная или кардиогенная у симптома в данный момент. Есть еще такой белок, как тропонин, но в целом собакам мы его сдаем намного реже. Это белок, который выделяется при любом повреждении сердечной мышцы, и иногда тоже там, иногда мы его тоже назначаем, если нам нужна диагностика каких-то миокардитов, воспалительного заболевания сердца, которые тоже уже привели к сердечной недостаточности. У нас есть симптом кашля. Ну и, соответственно, данные анализы мы можем тоже пересдавать, потому что мы будем контролировать динамику. Особенно это важно для С-реактивного белка, потому что тропонин, соответственно, мы пересдаем, естественно, реже, контролируя воспалительный процесс миокарда. Например, если у нас миокардит у пациента, то С-реактивный белок мы можем пересдавать чуть ли не каждые 3 дня, потому что мы будем оценивать динамику на антибактериальной терапии. И, соответственно, когда тоже пациент там поступает даже с кардиогенным отеком легких, и нам кажется, вот именно если мы говорим уже про экстренные какие-то ситуации, то очень часто мы все равно сдаем С-реактивный белок для того, чтобы не упустить. Одна проблема, к сожалению, не исключает другую, и наличие у собаки проблем с сердцем, застойной сердечной недостаточности не говорит о том, что у нее одновременно не может быть пневмонии, которая, и, собственно, хуже-то сейчас стало из-за того, что у пациента есть пневмония, а патология сердца просто не помогают этой ситуации. Вот, поэтому, на самом деле, очень много методов диагностики, которые мы вынуждены использовать для того, чтобы в динамике хорошо понимать и в целом понимать, что вообще происходит с пациентом. Ну, потому что зачастую эти две патологии дойдут вместе, причем, к сожалению, если пациент поступает с застойной сердечной недостаточностью, то есть на стадии декомпенсации, то отек он может еще и маскировать какие-то другие интерстициальные проблемы, и получается, что у нас пациент идет два в одном, грубо говоря, и мы разбираемся, естественно, и с тем, и с тем. Вот. Но так как мы сегодня все-таки акцентируемся на небольших песиках, на маленьких породах собак, соответственно, мы рассматриваем те проблемы, которые встречаются у них чаще всего. Соответственно, чаще всего вот такой вот кашель, характерный, с которым обращаются, он наблюдается при коллапсе трахеи. Соответственно, что же такое коллапс? Это проблема, которая характеризуется уплощением колец трахеи, как правило, с дорсальной части. Указочка. Вот, соответственно, здесь на картинке это видно. Чаще бывает, повторюсь, у собак мелких пород, потому что у собак крупных пород это бывает прям радикально редко, и тогда мы уже ведем речь, естественно, о генетических патологиях, о нарушении содержания глюкозамина в стенке трахеи, вот в этом вот хрящевом аппарате, в кольцах трахеи. Но это прям практически казуистика, во всяком случае, в наших регионах. Вот. Что касается маленьких песиков, чаще это наблюдается вот такие вот изменения, уплощения, начиная с 5 либо 7-летнего возраста. Опять-таки бывают исключения, но здесь мы уже говорим о генетических предрасположенностях. То есть, к сожалению, бывают и шпицы, которые в 2 года приходят с коллапсом уже достаточно поздних степеней. Вот здесь мы уже действуем, естественно, по-другому. Данный процесс имеет стадийность, соответственно, вот у нас здоровая трахея круглой формы со здоровыми кольцами, и, соответственно, вот здесь она начинает уплощаться. Это первая степень, это вторая, это третья, это четвертая. Ну и, естественно, животное показывает нам разные клинические признаки на вот этих вот стадиях. Вот здесь тоже, соответственно,
здоровые кольца и уплощение. Уплощаться трахея может, естественно, как на всем своем протяжении, так и на конкретных сегментах. При наличии такого вот уплощения возникает воспалительный процесс по слизистой части, что мы, соответственно, видим у собаки. Тот самый гусиный гогот, которым вам показывали на видеозаписи, чаще при проявлении эмоций, проявлении активности. То есть собака встречает владельцев, собака вылетает на прогулку, там, например, из дома, из подъезда при виде там каких-то своих собачьих друзей, она тоже начинает радоваться и начинает закашливаться. Вот. Также, соответственно, может быть одышка и вот этот кашель, который может выглядеть по-разному в зависимости от пораженного конкретно отдела трахеи, либо шейной, либо грудной части. Как мы диагностируем? Рентген грудной полости – это первая та диагностика, которую мы проведем вашему пациенту. Причем рентгеновские снимки мы обязательно проводим в нескольких проекциях на вдох и на выдох, потому что коллапс может быть динамическим. То есть у нас может сужаться вот этот просвет в зависимости от фазы вдоха, на вдох и на выдох. И, соответственно, статически, то есть, собственно говоря, та проблема, которой мы уже занимаемся основательно, когда не зависит от вдоха-выдоха, мы все равно видим эту проблему на рентгеновском снимке. Вот. И, соответственно, мы оцениваем, что у нас происходит с просветом трахеи, что у нас происходит с лимфатическими узлами грудной полости, что происходит с паренхимой. И от этого мы уже намечаем различные дальше наши диагностические этапы. Начиная от эндоскопической диагностики, естественно, с забором материала, потому что это позволяет точно установить степень коллапса трахеи, это позволяет отобрать материал, и, соответственно, при крайней необходимости мы тоже, естественно, будем уже размышлять о дальнейших методах лечения, помимо консервативных. Также там может быть КТ грудной полости при сопутствующих, опять-таки, проблемах не для диагностики как такового коллапса. Вот, и вплоть до флуороскопии, но, соответственно, мы ее проводим крайне редко. Что касается тактики ведения таких пациентов, что мы с ними делаем? Вот у нас есть замечательный такой пациент. Вот, видите, просвет трахеи, разница. Вот шейная область, вот грудная, вот, соответственно, средняя треть, которая существенно уже просвет. Причем это две разных стадии дыхания. Здесь это неполный вдох, здесь это выдох. И, соответственно, мы видим, что у нас трахея сужена средняя треть как здесь, так и здесь. Соответственно, вот наши легкие, вот эта вот воздушная часть, их темно-серая. Здесь с ними, в принципе, это все в порядке. Здесь есть хронические изменения, но ничего критичного, то есть сама паренхима воздушна. Пациент в этом плане абсолютно нормально дышит, у него нет дыхательной недостаточности. Соответственно, дальше мы устанавливаем степень коллапса. Если это от первой до третьей степени, то терапия у нас консервативная. Ингаляционная, противовоспалительная, антибактериальная при необходимости. Естественно, мы подбираем протокол под пациента, под его симптоматику, под степень выраженности проблемы. Если у нас есть у пациента выраженная дыхательная недостаточность, то есть когда это коллапс, как правило, третьей, четвертой степени, то есть когда там просвет коллабирует практически на 75%, животное, естественно, имеет трудности при дыхании. То есть помимо кашля это острая дыхательная недостаточность, то есть животное не может вдохнуть, у животного будут синеть видимые слизистые. Тогда, естественно, мы понимаем то, что консервативной терапией мы, конечно, можем попробовать, например, в условиях стационара, естественно, под контролем врачей. Если у нас не получается, то, естественно, мы уже проводим замеры, мы уже проводим стентирование трахеи. Это, повторюсь, является крайним вариантом терапии. То есть мы не делаем его всем подряд, мы не делаем его без показаний, потому что, естественно, у всего есть тоже обратная сторона и обратные свои побочные эффекты. Потому что мы должны понимать, что стент – это инородное тело в трахее. Да, которая будет погружаться, но тем не менее, это тоже ведение пациента. И вот на фоне данного пациента особо видно, что еще нужно делать, это обязательно коррекция образа жизни. То есть, помимо аэрозольной гигиены воздуха, вот этот жирочек нам тоже нужно будет убирать. Мы повышаем активность при возможности, снижаем массу тела, в том числе при помощи использования диет, такие вот как сатайти, урейл, канин, потому что это необходимо обязательно делать.
Ну, это помимо ветеринарных диет, это именно уже прям диета, направленная состоятельно на снижение веса. Часто проблема могут маленькие собаки после кастрации, стерилизации уже набирать вес просто из-за того, что меняется гормональный фон, и животное становится там менее подвижное. И вот линейки именно для кастрированных животных очень важно подбирать корм тоже именно в соответствии с потребностями животных, потому что одно дело там Йорк, который, например, у меня есть кардиологические пациенты, которые, той терьер, который ходит в горы с хозяйкой, и это как бы один уровень активности. Характеристика. Вот, да, ему его там отек легких не мешает как бы в целом этим всем заниматься. А есть собаки, для которой активность это вот от миски до дивана, от дивана до миски. Соответственно, по этому корму вы все эти потребности должны в зависимости от активности закрывать, для того, чтобы не допускать набора веса. И кашель соответственно, любой набор веса, он будет провоцировать, может ухудшать кашель, как и у пациента с респираторными проблемами, так и у пациента с кардиологическими проблемами. Это работает абсолютно и на наших, и на ваших. Ну да, потому что, естественно, избыточная жировая масса– это достаточно большой объем проблем, начиная от дыхательной системы, заканчивая опорно-двигательным аппаратом, эндокринной системой. То есть, ну, естественно, мы в любом случае пропагандируем адекватное телосложение своего животного. Это не должна быть прям булочка, которая кушает целыми днями. Это очень плохо. Мы потом просто будем решать достаточно большой объем проблем и последствий. Соответственно, что касается дальнейших вариантов воспалительных заболеваний, помимо, собственно говоря, каких-то структурных вещей, таких как коллапс трахеи, который мы сейчас с вами обсудили, бывают еще воспалительные процессы, собственно говоря, слизистой трахеи, воспалительные процессы по бронхам, то есть различные трахеиты, трахеобронхиты. Это могут быть поражения паренхимы легких, пневмонии, вот как мы видим примерно на снимках. Вот вспомните то, что показывала раньше, воздушные вот эти вот темно-серые легкие. И что мы видим вот здесь? Вот такие прям светлые, объемные поражения. То есть вот темненькая долька легкого, которая еще более или менее воздушна, который, соответственно, продыхивает и выполняет свою функцию. И вот эти вот светлые, достаточно значимые инфильтративные объемы. Это классический воспалительный процесс. Это оба пациента с бронхопневмониями, достаточно тяжелыми, которые мы тоже можем наблюдать у пациента. Соответственно, это могут быть плевриты, которые будут еще сопровождаться чаще выпотом. Это может быть эозинофильный бронхит при дирофилариозе. Это вот те самые южные гельминты, которые могут обитать как и в паренхиме, так и в сосудистом русле. Пневмонии у нас чаще всего мы все-таки принимаем классификацию по внебольничным инфекциям и внутрибольничным нозокомиальным. Соответственно, если это у нас внебольничные, то тут все по классике. Бактериальные причины, вирусные и прочие, такие как эозинофильные какие-то процессы из-за паразитарной инвазии, аспирационные пневмонии, которые тоже, к сожалению, очень часто встречаются, особенно у брахицефалических пород собак, когда пациент частично, получается, вдыхает содержимое либо ротовой полости, либо желудочно-кишечного тракта, который, естественно, обладает достаточно высокой кислотностью, и это довольно тяжело протекающие воспалительные процессы. При любых вот таких вот проблемах мы должны не забывать про сердечно-сосудистую систему, потому что мы всегда осматриваем сердечко на предмет развития легочной гипертензии, потому что чаще всего легочная гипертензия, собственно говоря, третьего типа, который развивается из-за первичных заболеваний легких, будет требовать зачастую отдельной коррекции, если это развивается уже тяжелая правосторонняя сердечная недостаточность. Мы тоже должны учитывать эти моменты, поэтому это комплексная диагностика пациента. Это то, что мы хотели сказать в конце? Или мы к Нет, этому вернемся это мы еще вернемся, Хорошо. это кусочек. Значит, тогда немножко поговорим конкретно про патологию клапанного аппарата. То как раз таки вот тот маленький чаще всего собака маленькая, которая приходит с кашлем, она приходит именно вот с этой проблемой. И это патология клапанного аппарата. Называется это эндокардиоз митрального или трикуспидального клапана, миксоматозная болезнь, дегенеративные заболевания. Вот любое из этих названий в целом как бы вы можете там услышать, встретить, но все это будет об одном и том же. Значит, в чем смысл? Слева у нас нарисовано здоровое сердце. В норме у нас есть 4 камеры в сердце. Есть левое предсердие, левый желудочек, правое предсердие, правый желудочек. Кровь в норме должна перетекать из левого предсердия через вот этот вот митральный клапан в полость левого желудочка. И когда у нас клапан закроется, желудочек
сократится, вся кровь выбросится в аорту и пойдет в большой круг кровообращения. Соответственно, все то же самое происходит у нас и с правой стороны. И как раз такие проблемы начинаются, когда у нас изменяется вот этот вот митральный клапан, он с возрастом становится не такой упругий, уже нормально свою функцию не выполняет, и начинает, по факту, механизм похож на то, что вот мы сейчас обсуждали коллапс трахеи, в целом, как бы, довольно похожие механизмы, и то это там хрящевая ткань, которая изменяется и деформируется. И клапан у нас вместо того, чтобы быть свою функцию герметично обеспечивать, он начинает как тряпочка болтаться, и из-за этого у нас кровь, которая должна была уйти в аорту, она постоянно забрасывается в момент сокращения левого желудочка в полость обратно левого предсердия, из-за того, что клапан просто не в состоянии обеспечить герметичность в момент сокращения желудочка. Из-за этого у нас расширяется постепенно полость левого предсердия, в которую попадает кровь, которая сюда попадать не должна. Она должна отсюда только вытекать. Постепенно здесь у нас еще в левое предсердие впадают сосуды от легких, и кровь рано или поздно застаивается в самих сосудах легких. И это тоже тот механизм, который может вызывать еще больше усугублять кашель из-за застоя в самих сосудах, в легочных венах, в самих сосудах легких, что тоже будет являться раздражающим механизмом. Рано или поздно патология клапана проводит к тому, что у нас растягивается и желудочек, он тоже устает качать. И в целом вот мы и приходим к тому, что сердце, которое было вот такого размера, оно становится вот такого размера. И здесь, соответственно, у нас уже происходит, появляются симптомы, и появляются, как правило, симптомы кашля или одышки. Так, в какую сторону? Значит, чаще всего болезнь эта встречается чаще у самцов, чем у самок, по исследованиям поражает чаще самцов. На самом деле, в целом, да, у меня такая динамика. Ну так. У меня, кстати, нет. Нет? У меня очень много самок. Да, а у меня вот реально прям Мне как кажется, у будто... меня самцы кашляют по колосу, а самки приходят с эндокардиозом. Ну вот, по Как-то крайней так мере, выходит. мой опыт совпадает как-то с исследованиями. И действительно, самцы поражаются чаще самок. Считается, что вообще в целом это патология более мелких пород собак, меньше, которые 20... Тут как бы для нас это не очень мелкая собака, 20 килограмм, но вот это считается все-таки еще более мелкая собака. Но и у крупных собак в целом тоже такое может быть. Вот, но мы на этом сегодня не концентрируемся, потому что обсуждаем карликовые породы. Рекордсмены по всему этому по эндокардиозу это кавалер Кинг Чарльз Спаниели. Вот, они особенно предрасположены уже прям в молодом возрасте. И сейчас я рада, что уже существует такая тенденция, что многие владельцы про это знают и проверяют своих собак уже прям с раннего возраста, ходят регулярно там на ежегодное обследование, просто смотреть даже, как выглядит клапан. И действительно, там даже уже перед кастрацией, там в год, в два, мы видим, что створочки клапана, они изменены, и можем сказать, что вот, да, там уже сказать владельцу, что ему есть смысл там ежегодно, например, обследоваться, чтобы не пропустить, не дожидаться, пока это станет симптомной стадией, а уже успеть начать терапию там в некоторых моментах до того, как это приведет к каким-то тяжелым последствиям, там, не дай бог, отеку легких или гибели животному, когда будет поздно. Значит, с возрастом, так как это дегенеративные изменения, они с возрастом заметно распространенность увеличивается. Считается, что к 13 годам достигает 85% популяции. На самом деле это так. То есть как бы там за день, когда вот у нас есть, мы ведем прием, даже когда мы просто делаем рутинные скрининговые предоперационные исследования, там у 80% животных так или иначе клапан у возрастных пациентов, клапан будет там после 6-8-летнего возраста, так или иначе клапан будет изменен. Это не значит, что там у всех у них есть сердечная недостаточность, именно есть симптомы, но сам по себе клапан действительно изменен у очень большого количества животных. До конца, почему это происходит, точно неизвестно. Есть разные там теории, гормональные, нейрогуморальные, генетическая есть точно у этого предрасположенность, и у этого точно есть генетическая наследуемость. Соответственно, очень важно, если вы заводчики, если там особенно вот у кавалеров у них в целом даже есть целые рекомендации по разведению их. Это все вот есть в общем доступе, если кому-то там очень нужно будет, можем всегда поделиться, скинуть. Для того, чтобы разводить собак с нормальными клапанами, там есть четкие там какие-то, если вот я сейчас ничего не путаю, что что-то после 4 собака должна достигнуть 4-летнего возраста, вроде, если у нее в 4 года все еще нормальный клапан, то она допускается в разведение. И в странах
Европы, там, за границей за этим строго довольно следят, и никто не возьмет в разведение кавалера уже с измененным клапаном. И на самом деле сейчас тенденция это увеличивается, заводчики все более пристально за этим, Действительно. да, на самом деле за этим следят. Очень сейчас хорошая тенденция в том, что приносят целыми пометами. Вот щенки родились там, нам в целом абсолютно все равно, на самом деле, какого размера это будет щенок и какого он будет возраста. Мы просто ищем разные проблемы, Ну да, вот. соответственно. И, соответственно, мы уже даже вот перед продажей этих щенков проверяем на патологии, на врожденные пороки, и уже вот такой, скажем так, образованность у заводчиков, она очень сильно за последние несколько лет тоже подросла. Это радует, потому что, соответственно, мы просто чаще обнаруживаем проблему на ранней стадии и можем начинать терапию до того, как это уже действительно, как упомянула коллега, значимое. Да, и как, ну, то есть если еще к этому грамотно подходить, то мы можем выводить из разведения линии, которые, то есть, так как мы знаем, что у всех этих патологий, у врожденных пороков, в том числе у них есть четко генетическая наследуемость при этом, поэтому проще это профилактировать и делать у нас как бы популяцию животных более здоровых. Это целиком зависит, на самом деле, вот от заводчиков и от их участия тоже в этом во всем. Соответственно, здесь мы видим на картиночке сверху, это у нас левое предсердие на УЗИ. Вот он, собственно, клапан. Это здоровый, хороший, красивый клапан. И на видео снизу мы видим также клапан, который изменен, он уплотнен. На нем есть такие там наросты, это так называемая вегетация на клапане. Мы видим большое-большое полость левого предсердия, сердце намного больше в размере. И видим, что клапан измененный, некрасивый. Это вот и есть эндокардиоз. В данном случае пораженный митральный и выше в правых отделах и трикуспидальный клапан. Клапан может поражаться как только митральный. Иногда они поражаются оба. В более редких случаях поражается только трикуспидальный клапан. Но такие пациенты у меня тоже, ну, вот за последнее время их прям прибавилось, когда у нас изолированы. Хотя это меньше вероятность этого, но вот есть митральный хороший, выглядит в целом неплохо, и пациенты приходят с правосторонней сердечной недостаточностью. Значит, очень важно здесь понимать, что у нас есть четкая классификация того, какие изменения мы видим и как мы все это называем. И в целом вообще считается, что как бы эта классификация должна быть между нами всеми врачами, должна быть нам понятна. Это классификация стадий по АКВИМ, американская коллегия ветеринарных врачей, которая классифицировала четко в зависимости, у нас есть вот такие-то размеры, такая-то стадия. Соответственно, у нас есть стадия А. Стадию А в целом мы можем поставить любому кавалеру Кинг-Чарльз-Плинерию, чего я не делаю, потому что заводчики очень пугаются, как правило. Да, что у нас что уже Да, есть у нас уже есть, эндокардиоз, а но что ж не так, да, да, его может не быть, но просто потому, что он кавалер, такса или кто-то, предрасположенная ему порода, можно в целом да. уже написать просто А, просто потому, что у него есть предрасположенность. То есть стадия А – это у нас стадия, когда есть предрасположенность к развитию этого заболевания. Стадия B1 – это у нас, когда уже есть клапан изменен, но вот это вот все то, что я рисовала, изменения по сердцу, они еще не произошли. И в целом, как бы, надо понимать, что животное может всю жизнь прожить из B1, из B2, из C, то есть и быть не обязательно, что что-то будет ухудшаться. То есть, ну, там из года в год мы можем переделывать УЗИ, и будет в стадии B1. Стадия B2 – это когда мы уже видим в ответ на изменение клапана, первую вот эту стадию изменений – это увеличение полости левого предсердия. На этой стадии уже назначается терапия, и, соответственно, уже здесь могут быть симптомы кашля, потому что все, вот мы уже появилась причина, механизм, триггер. Сердце увеличилось в объеме, значит, уже может появиться кашель. Стадия С – это стадия, когда у нас появляется одышка, застой в малом кругу кровообращения. Стадия Д – это рефрактерные пациенты. Соответственно, здесь очень важно понимать, что на стадии B1, даже если вам скажут, то есть как может произойти, например, вы можете прийти на прием к терапевту, вас послушают, услышат шум и скажут, вы на прием к терапевту придете с кашлем, вас послушают и скажут, что вот все это 100% из-за сердца. Да, и отправят, соответственно, уже дальше либо к одному профильному специалисту, либо к другому на тему того, что сердце шумит, все, сердечный кашель, лечите.
Вы, соответственно, придете, вам сделают эхо, кардиолог, либо, соответственно, там другой специалист, врач ВИЗ-диагностики, например, и поставят вам стадию B1. Это как раз-таки вот эта важная информация, когда мы понимаем, что кашель тут вообще ни при чем. Да, то есть как бы да, есть Абсолютно. шум, шум действительно может быть довольно сильный, то есть вот эта струя заброса, из-за чего появляется шум, который мы слышим, из-за вот этой как раз-таки, так, сейчас назад вернемся чуть-чуть, из-за заброса вот этого в полость левого предсердия, из-за того, что кровь должна идти в этом направлении, но она постоянно забрасывается в другом направлении, из-за этого и появляется шум. И в зависимости от скорости вот этого мы будем слышать, там будет разная интенсивность шума. И действительно, врача это может прям сказать, все, он услышит шум, все, 100% это кашель из-за сердца, но вообще нет ни разу, это может всего лишь оказаться B1 стадия, когда у нас, ну да, действительно клапан изменен, да, есть вот эта вот струя, она бьет в левое предсердие, но это вообще ни к чему еще не привело. И вот ничего с этим делать не надо, и кашляет он там по какой-то другой причине, по причине не связанной с сердцем. И, соответственно, пациенту нужно додиагностировать, не останавливаться на эхокардиографии, не кушать какие-либо там витаминки, либо что-то подобное, которое бы профилактировало развитие проблемы. Тут нельзя профилактировать. Эта проблема либо будет, либо нет. Ну и, Мгм. соответственно, стадии его развития тоже. Они будут либо развиваться, либо мы можем хотя бы притормаживать этот процесс, либо животное просто останется на терапии, если, соответственно, это уже B2, либо стадия С, и будет кушать свои таблеточки, будет принимать свои препараты. И, соответственно, все наши какие-то другие проблемы тоже могут быть вторичными. То есть как бы кашель у пациента может появиться на стадии С, например, и не обязательно из-за того, что сдавлен бронх объемным левым предсердием, либо ушко левого предсердия, потому что там может быть то же самое коллапс трахеи, какая-то хроническая респираторная инфекция. Ну, как мы говорили ранее, это тоже обязательно нужно учитывать. Да, поэтому вот одно вообще не отменяет другое, и вот, как правило, там есть у нас пациенты, которых мы ну, не вынуждены, хотел сказать, вынуждены, должны лечить вместе, потому что часто у таких пациентов мы выявляем то, про что мы уже Арина Владимировна говорила, легочную гипертензию. Что это такое? Это повышенное давление в сосудах легких, то есть сердцу тяжело, у нас ткань легких, она изменена там из-за воспаления, из-за какого-то поражения респираторной системы, и сердцу тяжелее прокачивать вот эта воспаленная ткань, она сдавливает сосуды легких, и, соответственно, сердцу тяжелее прикачивать кровь к легким. Это не может не отразиться, имея патологию, тяжелую патологию дыхательных путей, это не может не отразиться на сердце. У нас правое дело, они прикачивают кровь к легким, и мы можем получить правостороннюю сердечную недостаточность и вот эту легочную гипертензию. И здесь уже это будет требовать, помимо лечения первопричины респираторной патологии, потому что без этого мы никуда не сдвинемся с мертвой Мгм. точки, вот. Но чтобы как бы дать пациенту время и Ответить ресурс, на нашу да, терапию, успеть, да. чтобы пульмонолог успел ему помочь, уже иногда приходится назначать терапию, которая будет корректировать, помогать сердцу как-то разгружать легкие и там, назначается терапия легочной гипертензии в особо тяжелых случаях. И, соответственно, у нас просто бывают зачастую такие пациенты, которые приходят с пневмониями, с тяжелыми пневмониями, с пневмониями наподобие тех, которых я демонстрировала на снимке, и при этом уже достаточно с тяжелой легочной гипертензией, с застоем, соответственно, в большом круге кровообращения, и мы видим уже тяжелую правостороннюю сердечную недостаточность, и тут, да, естественно, мы корректируем обе проблемы. Потому что нам нужен хотя бы трехдневный, так скажем, вот этот период, когда у нас начнется полноценный ответ на терапию пневмонии. Вот, в это время, естественно, мы должны тоже поддерживать пациента, корректировать его правостороннюю сердечную недостаточность. Ну, плюсом, наверное, этой проблемы можно назвать то, что когда мы решаем свои респираторные вопросы, Да. естественно, легочная гипертензия у нас тоже может Да, и не разрешиться. всегда мы говорим про то, что, то есть легочная гипертензия, она может быть. Почему? Это то, к чему мы ведем, к тому, что пульмонолог спокойно может отправить на эхо, и ему может потребоваться сделать УЗИ сердца. Хотя даже если мы вот там просто все говорит о том, что ну вот чисто респираторная проблема, мы все равно вынуждены сделать УЗИ сердца, чтобы не пропустить момент именно с легочной гипертензией. И это открытый вопрос, когда мы принимаем решение, там, насколько она выраженная, и мы можем подождать пока что и посмотреть просто в Насколько нам динамике, нужно ее да, начинать на корректировать уже в лечении момент приема, да. респираторной патологии, или нам уже, вот мы уже не можем ждать, и как бы там даже не можем дать сердцу того времени, чтобы чуть-чуть хотя бы подправить легкие. Иногда действительно это уже нужно делать так, чтобы разгружать и правое дело сердца. И, соответственно, если у нас тоже пациент с воспалительным процессом, с выпотом,
В плевральном такое тоже часто бывает. Мгм. Естественно, мы тоже должны понимать, это воспалительный выпад, либо это выпад, связанный именно с правосторонней сердечной недостаточностью. Поэтому в том числе мы, естественно, сразу после того, как мы посмотрели на легкие, сделали УЗИ легких, сделали снимки, мы, естественно, также проводим УЗИ сердца, чтобы именно у нас был полный комплекс того, что мы имеем в пациенте, каких проблем конкретно, что мы начинаем корректировать сейчас. Ну и по симптомам тоже, если мы говорим про легочную гипертензию, очень часто, ну, не часто, а в целом есть пациенты, которые первично поступают именно с симптомами чисто легочной гипертензии. Это Да, обмороки. Это такие синие слизистые, бледные, сине-бледные слизистые и обмороки. И вот иногда пациент поступает с обмороком, и там у него начинается тяжелое дыхание, но первично, например, владельцы больше внимания обращают не на кашель, а на обмороки. Вот. И вот у меня буквально на днях был пациент, у которого, собственно, в конце приема после всех манипуляций он занервничал, закашлялся и упал в обморок в очередной раз. И, соответственно, у него первичная проблема, да, у него уже обмороки, которые беспокоят владельца, они сейчас связаны с легочной гипертензией, и как бы по факту это вроде бы проблема кардиолога, но все это из-за того, что у собаки есть пневмония и коллапс трахеи. и, соответственно, ну, пациенты могут просто долгое время не обращать внимания на то, что, ну, подкашливает собака. Ну, полгода подкашливает. Ну, так периодически это вроде как не очень беспокоит. А когда у собаки начинаются, тем более, какие-то застойные явления, начинаются, да, вот эти вот обморочные процессы, естественно, владелец это может обеспокоить сильнее. И такой, да, пациент потом, естественно, идет к пульмонологу разбираться со своими проблемами, и мы в комплексе это лечим. На это тоже нужно обязательно обращать внимание, потому что в любом случае, если вы наблюдаете у своей собаки кашель, это никогда не просто так. Хорошо, если это просто действительно как защитный рефлекс сработало, она откашлялась, пошла дальше. Но если вы наблюдаете регулярные эпизоды там в течение дня-двух, потому что, ну, у меня, наверное, такой рекордный был пациент, это который владельцы обратились ко мне, у них собака дважды за день покашляла, ну, просто покашляла длительно. И, соответственно, пришел пациент, а у него уже температура 40. Это был такой холерик, который не показывал того, что ему плохо, поэтому как бы владельцы не подозревали. И, соответственно, уже прям достаточно значимая пневмония бактериального характера на рентгеновских снимках. Хотя, казалось бы, всего лишь 2 раза покашлял. Поэтому, да, ну, надо в любом случае проявлять бдительность, потому что чем мы раньше обнаружим проблему, тем больше шансов у нас ее решить быстро и максимально безболезненно, как для вас, так и для вашего Но питомца. через 2 раза покашлять и прийти, это мощно. Я Вот, бы не пришла. да, мы тоже удивились, причем там такой Джек Рассел был, Это, он весело очень прыгал это мне за уровень мячиком на приеме. ответственности, к которому мы должны стремиться. Да, это, Вот. конечно, хорошо. Вот. Я думаю, мы, наверное, можем, если какие-то есть вопросы, мы, собственно, завершили. Если есть вопросы какие-то, мы на них готовы будем ответить. Я бы осветила, раз у нас есть такая возможность хорошая, про зубы. О, зубы это, Про это, зубы, наверное, я наш думаю, нам больной стоит вопрос. что-то сегодня Да, сказать, что очень часто пульмонологи отправляют в итоге. Часто это такой камень преткновения между да, врачом и первая инстанция. владельцем, особенно когда у пациента есть и кардиогенная проблема, и проблемы с сердцем, и проблемы с дыхательными путями. И вот пульмонолог, а иногда, ну, собственно, я как кардиолог тоже просто иногда отправляю чистить зуб, потому что знаю, что это первый этап, на что отправит пульмонолог, скажет Да, сделать. да, здравствуйте, у вас Вот, да. кашель. Зубы, Зубы. так же, как мы говорим про поддержание массы тела, оптимальные зубы– это первый источник инфекции для дыхательных путей. И очень важно поддерживать их в опрятном, чистом виде. Вот, и, соответственно, там никакая антибактериальная терапия, ничего не... Она Это не... может сдержать на какое-то время, но там мы отменим антибиотики, все вернется, пока мы не решим проблему с зубами. И, соответственно, наличие сердечной недостаточности, если мы говорим про пациентов, у которых есть и та проблема, наличие сердечной недостаточности не является стопроцентным противопоказанием к анестезии. Это тоже очень важно. Это такие... Сейчас, конечно, мы с этим все меньше сталкиваемся, потому что это так уже больше пережитки Ну, прошлого. это всегда нужно Вот, да. Но нормально понимать. делай, Да, нормально будет. Надо просто да. выбирать... То есть нету... Это не является эти пациенты абсолютно нормально переносят анестезию, и вот учитывая, что у меня была специализация анестезиологии, которую я сейчас завершила, и, соответственно, очень много этих пациентов, на самом деле, по опыту лежат намного лучше на операциях иногда, чем и обычно какие-то стабильные пациенты. Возможно, потому что мы к ним относимся уже вот как к пациенту, который Ну, потому что может и здорово, контроль, да, естественно. ухудшится там как-то, вот, соответственно, и вот, но это не является стопроцентным, наличие проблем с сердцем не является противопоказанием, даже там вот на стадиях, э,
тяжелых, на стадии С, Д, ну, на стадии, ну, Ну, в этап, стадии D, ладно, ну, я да, не помню пациентов, которые бы шли зубки дискутабельно. чистить. Вот, но как бы стадия С не является противопоказанием полным к анестезии. Есть свои нюансы, то есть это не так, что мы это выяснили с первого же, на следующий день пошли чистить зубы, вот, но это тоже очень важно. Мы всегда это учитываем, да, потому что у меня было очень много пациентов, у которых это был, к сожалению, замкнутый круг. То есть приходит пациент с первичным трахеобронхитом, прям с откровенными проблемами в ротовой полости, то есть и с пародонтозными карманами, и с воспалительными процессами, и, соответственно, и с запахом из ротовой полости характерным. Мы начинаем хоть какую-то симптоматическую терапию, мы проводим, животному становится лучше, но, естественно, через неделю, через две, как только мы терапию заканчиваем, все это возобновляется. И, к сожалению, там вот у меня был такой пациент, у которого был достаточно большой ряд проблем, и мы на это все смотрели, все корректировали, но вот этот замкнутый круг, который длился около полугода, потому что по каким-то различным причинам либо физически не могли подойти на санацию, либо не могли по каким-то организационным моментам, либо коллеги там с таким допуском тоже очень осторожность большую проявляли терапевты. И мы, к сожалению, получали вот этот вот регулярный ряд проблем. Там то ли 3, то ли 4 цикла антибактериальной терапии пациент прошел, прежде чем он таки дошел до санации. Мы провели санацию, все почистили, взяли контрольный бак-посев, пролечили и, наконец, Да, это выдохнули, и еще пациент очень счастлив. повезет, если за это время мы не успели вырастить там какую-нибудь супербактерию, пока тоже вы ждете и не проводите санацию. Нам приходится, чтобы хоть как-то купировать, там кашель назначить один, антибиотик второй, и по факту, идя у вас на поводу, мы иногда можем... Ну, мы запускаем проблему Да, просто, и потому что все. проблема антибиотикоустойчивости сейчас это так, это действительно не шутки, и мы с этим сталкиваемся, ну, чуть ли не еженедельно. Да, Э, потому что каждый вот такой вот первый, второй, третий антибиотик, он априори потом будет нам сужать окно возможностей для терапии пациента. Здесь же тоже очень важно сказать про то, что часто к нам пациенты попадают уже после какого-то там терапевта, еще кто-то, и терапевт, например, успел назначить антибиотик. Часто я сталкиваюсь с этим на Мгм. приемах, когда Да. проблема с сердцем на самом деле, и там кашель, но у нас нет очевидных там проблем респираторных никаких, но уже назначен антибиотик. Вот, и такой, ну, здесь лучше не бросать, там не так, что вам назначен антибиотик, вы его 2 дня подавали, и все, хотя бы какой-то адекватный минимальный курс его пропить, чтобы тоже Ну, не хотя бы создавать, 5-7 дней, да, да, потому что чтобы иначе это просто резистентность резистентность и на все. ровном месте вообще не формировать, раз уж вам его назначили. Вот. И тоже еще в момент про кашель. Если мы говорим про пациента, у которого есть проблемы с сердцем, и вдруг у него появляется кашель из-за респираторных проблем, почему его обязательно нужно купировать? Потому что можно накашляться здорово до отека легких. То М, есть, ну, то есть вот это, Повышение да, давления, вот да, этот вот это тоже механический триггер, чревато, да. даже если он кашляет не из-за сердца, то есть, казалось бы, мы там уже все делаем, надо идти к пульмонологу, надо разбираться с респираторной системой, потому что иначе это будет дальше головная боль для вашего кардиолога. Вот, и одна проблема может очень сильно ухудшать другую. То же самое наличие у пациента там пневмонии и одновременно, как более ведущей причины сейчас ухудшение состояния, порозность легких, она увеличена, и у нас и так все под напряжением в сосудах, и вот этой жидкости, жидкой части крови очень легко выйти через воспаленную ткань легких в сами легкие и получить уже там не кардиоген, ну, смешанный отек легких. То есть такому Ну, пациенту да. тоже очень легко себя ухудшить одно из-за другого. Поэтому и все вот эти вот осложнения очень здорово профилактирует чистка зубов, потому что Да, это, стоматологи тоже вас ждут в любом да, случае, это реально обязательно. первый источник инфекции, который мы не можем не исключить, когда у нас есть пациент с сердцем, с больным сердцем и с больными легкими. Естественно, кашель может достаточно тяжело контролироваться у пациентов с сердечной недостаточностью, с заболеванием митрального клапана на стадиях ЦД, потому что, естественно, может быть уже значимая компрессия бронхов увеличенными камерами Мгм. сердца, может быть значимый хронический воспалительный процесс, который тоже там цветет и пахнет. И, ну, это, естественно, могут применяться достаточно значимые препараты, которых, может быть, тоже не очень легко достать. Но за этим все равно нужно следить, за этим все равно нужно обращать внимание. Мы все равно прописываем в назначениях обязательно, что с этим нужно делать, на что обращать внимание и как это купировать, если вы понимаете, что вы не можете дома справиться с этим сами. Какие-то, например, затяжные приступы кашля у кардиологического пациента, они обязательно потребуют визита в клинику, даже если вы были обследованы там в пределах недели-двух, потому Мгм. что, возможно, нам нужно будет откорректировать противокашлевую терапию, и как минимум снять у конкретного пациента вот этот приступ кашля, чтобы это, как упомянула коллега, не закончилось в итоге отеком легких. Это тоже нужно учитывать. То есть, ну,
Даже если у вас есть все диагнозы, если вы максимально исследованы, в любом случае при каких-то значимых длительных эпизодах вам нужно будет обращаться в клинику. Да. Ну и на самом деле того, что может там ухудшиться у абсолютно стабильного пациента, тоже вещей приполно. Да, Вот, это поэтому тоже может случиться вот здоровье так, и все. вчера, Да, оно не говорит о том, что там все так же круто сегодня. Вот. На этой, да. Мы наверное, все мы, обсудили, все да, проговорили, попросили быть внимательными и осторожными к своим пациентам. Ну, точнее, к вашим животным, к нашим пациентам. Мы поняли, да. ага. Все тогда. Всем всего хорошего. Надеюсь, наша информация была для вас полезна. Если что, ждем на приемы.